Дійсно, зазвичай називають коротко і ясно Містер щастя, його піснях так багато позитиву, ніжної мелодики і світлої поезії, що визначення це абсолютно не є перебільшенням. Олег Вінник актор, співак, композитор, шляхетний, вдумливий, красивий і різноплановий артист. Але нашу знімальну групу він вразив насамперед чистотою і щирістю і такою душевною красою, яку зараз на жаль. не часто зустрінеш у повсякденному житті. пожалуйста, вы впервые в Кировограде, и каково ваше впечатление ощущения? Потому что я когда-то тоже была на гастролях в Черкасах и Черкасской области, мне показалось, что я приезжаю вот в какую-то родную землю. Мне кажется, очень много в энергетическом плане чего-то такого родного между Черкасами и Кировоградом. Да, впечатление очень хорошее. И что касается, кстати, Черкас тоже, мне кажется, они чуть-чуть чем-то похожи город с городом. Во-первых, население одинаковое, 250 тысяч, по-моему, да, если не ошибаюсь. Вот. Но первое впечатление сегодня, что чистый город. Чистый. Нигде даже бумажки не видел никакой. А это меня, конечно, впечатляет потому что я очень люблю чистоту. Ну, между прочим, вот очень долгие годы Черкасская филармония дружила коллективами, и директора друг друга дружили с Кировоградской филармонией. Да. С Петра сам есть... были очень тесные да. дружеские отношения. Вам приходилось часто выступать на сцене в Черкасской филармонии. В составе чего ну, и с чем это было связано? Это я думаю, был... что вы работали в составе известного, прославленного на весь мир коллектива Черкасского народного хора. Да. И, мало того, и с Петра поработали, хороший был дядька. Это было как бы утверждение да, из студента, начинающего певца, сразу черкасский хор и, мало того, солистом стать. Это, конечно, ну, наверное, никому не удавалось сразу в 21 год петь перед такой машиной. Вот, и я благодарен Черкасской филармонии, что я там прошел свой, скажем, стаж первоначальной профессиональной работы, утверждение такого. Так що я горжуся тим, і слава Богу, штук хор знаменитий на весь мир ще существует. Олег Вінник, талановитий вокаліст, бас-баритон, знаменитий у Європі, виконавець головних ролей в популярних мюзиклах. Музичну кар'єру розпочинав в якості гітариста вокально-інструментального ансамблю. В музичному училищі навчався на Диригенсько-хоровому відділенні. Перше місце роботи Черкаський народний хор. Скажіть, от тембральна характеристика вашого голосу – бас, так? Бас баритон. Або не вдавшийся бас, скажімо так. Природні доволі рідкий. Ну, не то, що рідкий. Він, якщо б я робота в відросли. Оперы, скажем так, да, то это, как называют немцы, да, те, которые, драматические тенора, это вообще-то сильные баритоны, вот, те, которые Вагнера исполняют. Например, это должны быть сильные голоса, и они утверждаются только в 40 лет, кстати. Так что у меня еще шансы есть себя, может быть, в другой отрасли попробовать. Такой какой опера. Очень многочисленные когорте славянских, скажем, исполнителей, которых, которые имели успешные ангажимент в Европе. Вы были задействованы в многих популярных успешных мюзиклах. Что можете сказать о работе в мюзиклах? Насколько она проще, сложнее, тяжелее? Э, насколько больше она занимает ду духовных сил, чем, скажем, авторская песня? Или наоборот? Ну, скажем так, работы правильной не бывает легкой. Просто она другая. С одной стороны, к легкости этой, да, чуть-чуть есть стороны полегче. То, что когда ты в мюзикле работаешь, про тебя уже все подумали. Вот. Для тебя нам уже написали роль э, правильную, все от, до, до, до маленьких нюансиков И про пиар, про мюзиклы. То есть, все, тебе не надо ни о чем абсолютно заботиться. Ты просто идешь на сцену, делаешь свою работу. И ложишься спать, и на второй день ты должен быть, как говорится, как огурчик, опять на работе. И это длится минимум год, подписывается контракт, мало того, 8 шоу в неделю, суббота, воскресенье по два, и понедельник выходной. То есть физическая нагрузка, это очень большая нагрузка. Вот. Понятно, что это стабильность, ты исполняешь каждый день одну и ту же роль. И если человек с этим справляется, да, не пуская в себя рутину какую-то, вот, хотя для меня слова рутины нет. И значит все хорошо. То есть это игра, игра, работа, ответственность за роль, потому что сыграть роль большую, скажем того же Жана Вальжана, которую мне было суждено сыграть, которая играется на 32 языках в мире уже на, на, на протяжении тридцати. 30... Наверное, лет, если я не ошибаюсь. Это, конечно, большая ответственность, и тем более, когда мне первому украинцу дали возможность сыграть эту роль, это реально был исторический момент для их, да, для Европы, скажем так, потому что до, до меня еще никто не играл, и после меня никто не играл такие роли. Продюсер мюзиклу «Отверженные» Сэр Камерон Макинтош сказал: «Олег – найкращий Жан Вальжан из всех, кого я показывал в свиту за 20 лет». Здається, не так давно під час астрольного туру черкаського народного хору країнами Європи, Олег Вінник із захопленням вивчав німецьку культуру і згодом, в рамках програми культурного обміну між Україною та Німеччиною проходив стажування в Гамбурзі. Тут протягом двох літ під керівництвом авторитетного американського викладача з вокалу Джона Лемана він оволодів новим для себе голосовим діапазоном лірико, драматичний тенор, і випробував себе у новому жанрі. Musical. Вінник. Виконавець ролей Люценсіо Мюзикл Кіс Мікейт Фебуса і Клопена Собор Паризької богоматері, Роберта Хітченса і Бріко Титанік Чорний Принц, Мюзикл Елізабет, Жана Вольжана «Отвержені» за одноіменним романом Віктора Гюго. Я вважаю, що це найудачний проект. Можна так сказати, да, от Со всех сторон, то есть и, и, и в общем музыкальной, и очень приятно, что это очень превосходный певец, вот именно в понятии, так сказать, вокального творчества. Я считаю, что при современной популярной музыке это очень достойный продукт. А насколько реально, играя по два спектакля в день, не перейти к схематическому воплощению образа на сцене, насколько реально не проникнуться этой рутиной и не заштамповаться? Ну, это для меня как э, человек, если он любит, он не может войти в рутину. Вот если муж с женой живут, а потом э, через там, лет 15-20 он говорит, что я разлюбил ее или она разлюбила. Как может человек разлюбить? Либо он любит, вот. А это. Но любовь имеет такое свойство проходить. Любовь к роли, наверное, тоже. Э, нет. -то... Для меня любовь есть. Это самое стабильное чувство в мире. Любовь. Если человек любит, он будет всю жизнь любить. Это принципиально. И этот принцип, и это, эту ношу должны все нести, потому что, понятно, соблазнов в мире очень много. Но если человек для меня говорит, что этого человека я люблю, этого ненавижу, значит, придет тот момент, когда он этого человека будет ненавидеть. Это неправильно. То есть для меня слово ненависти не должно быть. Человек любит, потому и роль. Если ты любишь свою работу, если ты любишь эту роль, если ты... Несешь ответственность, потому что зрители в зале каждый божий день 2000 зрителей. Они пришли, приехали, прилетели с других стран, заплатили деньги, и не маленькие, посмотреть на эту роль, посмотреть на этот мюзикл. И тут они понимают, что вдруг артисту пришла рутина. Этого я не допускаю себе, хотя эту роль сыграл больше 500 раз, не только эту, роль смерти тоже сыграл в мюзикле «Элизабет». Вы не э, суеверны, вы играли даже роль смерти, вы не боялись? Я не боялся, я... однажды мне было судьбой суждено сыграть в фильме «Делибин Кёнигсбек» Любовь в Калининграде, немецкая компания снимала фильм, и я играл там Шупан Хаматова и Вольк Штумфом, очень известным актером европейским. И я в Калининграде пошел в эту циркушку, в центре города, там есть маленькая циркушечка деревянная. Вот. И как раз в тот момент я получил эту роль. И я батюшке спросил, эм, правильно ли это? Вот. И батюшка мне сказал, сын мой, эм, люди должны понимать, что такое смерть. И должны все понимать, что нас это ждет. То есть, что бы мы ни делали в этой жизни, не пытались, не зарабатывали и не воевали. Что угодно, все равно нас ждет все, всех абсолютно, только одно смерть. Только у каждого она будет разная. У кого-то будет красивая, как за границей, в той же Европе у них вера в смерть не так, как у нас с косой, в белой э, рясе или как это правильно сказать. А у них смерть приходит к одним со скрипкой, а других целуют смерть перед смертью. Вот. Потому я себе вот понимаю, что все-таки, если кого-то смерть целует или играет кому-то на скрипке, значит, наверное, жил, прожил свою жизнь нормально абсолютно. А если кому-то с косой, может быть, кому-то в лимузинах приходит, в машинах, в самолетах. Не знаю, как это правильно объяснить. Я в этих, в этих делах не разбираюсь, но пытаюсь прожить свою жизнь, чтобы потом не было. Много за что отвечать э, с точки зрения негативной, что люди оставляют в своей жизни. Работая в Европе на европейских сценах, вы сталкивались с творческой завистью коллег по сцене? Конечно. И как это проявлялось? Цивилизованно. В Европе это цивилизованно, и я вот хотел бы пожелать нам всем чтобы мы если мы, <laughs>, если мы завидуем если это уже появилось вот, чтобы это было цивилизовано, чтобы каждый работал свою работу точно что прописано по контракту вот. и мало того я хочу сказать, что моих хороших 12 лет контрактной работы я научился понимать эти вещи что такое что такое обидеть человека на работе. То есть проявлять, проявлять вот эту вот какую-то зависть. У нас она очень агрессивная и она может сплеснуть и так в любую, в любую, минуту. И мало того, это может быть физически. Вот. То за границей это все насколько цивилизовано. Но опять же это ответственность. Это ответственность то, что потому что человек знает, если он обидит человека, он будет за это отвечать. Вот. Там нет такого понятия, как у нас я иду к директору, и кто-то мне идет напротив директора, и я спрашиваю, а у него настроения сегодня нет. Ой, не иди, не треба, бо там у него щось там что щось там Жинка. Нет такого понятия, есть работа. Такого нет. Человек на работе, он делает свою работу. Что у него за спиной? То же самое артист. Я выхожу на сцену. никого это не должно волновать. Что у тебя за спиной? Ты делаешь свою работу. Зачем же ты брался за нее? Для того, чтобы человека обидеть, который пришел, купил билет на твой концерт. То есть это невозможно, это нельзя допустить. Но объяснять эти вещи, это очень долго. Есть просто, есть просто опять же, слово «любовь», «уважение», в конце концов, «вера». Зачем тогда человеку выходить на сцену, если он не уверен в себе, что он выдержит это? Потому что у него есть чувство зависти, потому что у него есть чувство злости, ненависти. Зачем? Вот если это мы все забудем об этом, не будет потом никаких проблем в жизни, мы будем жить все нормально. Каждый должен любить свою Родину. А Родина с маленького начинается. С маленького, с маленького. Очень порядочный, очень честный и очень человек, любящий жизнь. И любящий своих близких. Uh, в людей, которые просто люблять людей. От чоловіка та учні очень... я штук грандиозное качество в наше время. Свідками вражаючого успіху Олега Вінника у Європі були Кріс Дебург з дочкою Розанною Девідсон, Софі Лорен, Дженело Бріджида, Орнила Муті, музиканти групи Скорпіонс, відомі європейські політики, спортсмени та зірки шоу-бізнесу. Я за то, почому с маленького. Человек должен строить свою родину в собі. Он должен уважать себя и должен уважать других. Если мы это будем делать, не бить себя в грудь, что я патриот Родины, а делать профессионально свою работу. А для того, чтобы это было масштабно, то это должен руководитель или руководители большие годы отдавать, учить людей любить землю, на которой ты живешь. Не бросать с окна бычок, бутылки. И так далее. Это очень маленькие все нюансы, которые составляют Родину. А чтобы научить человека, это должны быть нормальные цивилизованные законы. Выбросил, штраф такой-то, такой-то. То есть я думаю, что все-таки вот этих маленьких вещей, а эти вещи, их научить сегодня невозможно. И мало того, как бы мы ни говорили, почему у людей показывают всякого рода шоу, фольклорные, да, которые смотрят 80 миллионов людей, которые идут раз в неделю. Почему в тех странах, что называется, наши славянские страны, например, да, то же самое у нас на Украине. Почему нет таких шоу? Раньше были какие-то большие хоровые, даже когда я в Черкасском хоре работал, были большие спевучие поля, собирались эти хоры со всей Украины. Стоит машина большая, тысячу человек стоит на сцене, люди все смотрят, люди поют, приходят туда. Почему это сегодня всего нет? Мы что, не умеем петь или мы разучились, мы забыли, что такое украинская песня народная? Или это самая испевучая душа в свете. Почему мы это не делаем? Вот это вот культура, песня. Э, ну, что-то так получается, что когда человек только у нас сидит за столом, э, я не побоюсь этого слова, рюмку водки засадит, потом ему хочется петь. Вот и все. А ему надо, чтобы ему хотелось петь всегда. Вот, вот тогда не будет время для этой злости, для всего. Человек, который э, десяток лет провел э, э, за границей, особенно в Германии, и на мюзиклах, ну это стоит дорогого, ну, не под силу э, многим. Многие пробовались и, скажу честно, э, отворот-поворот год от силы. Это очень тяжелый труд, э, это на износ, это постоянная форма, э, постоянная вокальная форма, постоянная физическая форма, это очень тяжело. Я могу себе представить. На вашу думку, что его вырезняет, на тле сучасных выконавцев эстрадной песни? Честность по отношению к своим поклонникам, своим слушателям и достаточно качественный, хорошо сделанный продукт, то есть хорошая песня. Здравствуйте! Есть работа, есть веселье, есть ответственная жизнь, есть просто-напросто жизнь, за которую нужно просто-напросто благодарить Бога каждый Божий день, что мы имеем право дышать, пережирать, извиняюсь, за это слово. Ну, что еще объяснить? Я поняла, вы можете поспорить с Достоевским, который сказал, что красота спасет мир. Я так сделала вывод, что, по вашему мнению, мир спасет любовь. Нет, красота здесь. Вот здесь красота. Не здесь, что мы себя марафетим да, перед зеркалом и этим же манипулируем, к сожалению. Что это входит в профессию людскую. Да, вот если я красивая, например, то я должна выйти замуж за богатого человека. Вот, и он должен меня содержать. Это неправильно. Потому что красота, это вот это вот красота, которая снаружи, она же быстро проходит. Потом морщинки появляются, мы потом недовольны, становимся самим собой. Вот. И начинается что потом? Злость. Да? А здесь, это оттуда, это воспитание. Изначально люди должны рождаться в любви. Не просто так. Ну, люди-то рождаются, ребенок чистый лист, а потом уже на этом листе не думаю. Родители, когда, когда уже думают об этом, вот там, вот там уже все это закладывается. И если они в любовь рождаются, я сколько видел в своей жизни счастливых людей. И не надо объяснять, почему. А вы счастливый человек? Я абсолютно счастлив. Если бы не был счастливый, я бы не, не пел песню «С счастья. Никогда. А у меня просто как это сказать? Я годами вынашивал о себе, как людям рассказать про счастье, как как ты счастливый. Я не знал просто этого. Только момент пришел буквально, если я не ошибаюсь, два с половиной года назад, когда песня «Счастье» появилась. На самом деле, да, про счастье можно много говорить. Если человек счастливый, конечно. вот каждый формирует это понятие для себя по-своему. Вот в вашем понимании, для вас что такое счастье? Это любовь. Это то, что человек себе носит. Это там счастье. Я же песни не пою об этом. А мне хорошо с тобой. Волосы пахнут весной. Нежную, и разную, обниму а и зацелую. А больше у меня и не надо. То есть что еще надо человеку в жизни-то? Ему-то ничего не надо. Наверное, может быть, может быть, мы не даем просто друг другу вот этого внимания, вот этой любви. Как-то как все с одной стороны смешно. Для меня смешно получается. А наряду с этим и тогда и грустно. Что люди как-то ищут счастье друг в друге, а на самом деле в себе они не могут найти. Они и до, до того не были счастливы. И вот так вот и получается. Значит, сначала нужно счастье найти в себе, потом найдешь его в окружающем мире. Абсолютно верно. Останнім часом артист сконцентрував свою увагу на сольній кар'єрі. Багато за цей час накопичилося в нього досвіду і акторського, і життєвого. Розширювати рамки звичного амплуа, випробовувати свої сили в інших видах і жанрах мистецтва це йому притаманне. Він щаслива людина, яка любить і цінує життя, а тому й намагається насолоджуватися кожною хвилиною. Кожною його миттю, будь-то концертний майданчик, музична студія чи театральні підмостки. А ще цей талановитий артист абсолютно переконаний, улюблена професія, то вже є саме по собі щастя, тому так щедро і сповна. Артист дарує свою любов, натхнення, позитив і гарний настрій численним шанувальникам. Дай вам Бог всього, дай вам Бог, щоб життя була з пісні, з веселої і відкровенною. you